Здравствуйте, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Украина с новым президентом. Петр Порошенко принял присягу на верность украинскому народу и вступил в должность главы государства. В стенах Верховной Рады он произнес слова клятвы на Конституции Пересопницком Евангелии. На торжественной церемонии присутствовали более 50 иностранных делегаций. Половина из них представлены высшим руководством. После присяги Петр Порошенко на президентском кресле в парламенте скрепил текст присяги своим автографом и подписал указ о принятии полномочий главнокомандующего Вооруженных сил Украины. Ему вручили удостоверение президента, а также регалии главы государства, булаву, гербовую печать и знак в виде орденской цепи. Порошенко Петро, Я, Порошенко Петр, волей народа избранный президентом Украины, заступая на этот высокий пост, торжественно присягаю на верность Украине. Обязуюсь всеми делами оберегать суверенитет и независимость Украины, заботиться о благе Отечества и благосостоянии украинского народа, отстаивать права и свободы граждан, придерживаться Конституции Украины и законов Украины, исполнять свои обязанности в интересах всех соотечественников, повышать авторитет Украины в мире. Свои обов'язки в интересах всех співвітчизників підносити авторитет Украины в світі до в соответствии со статьей 104 Конституции Украины, Петр Алексеевич Порошенко, избранный волей народа президентом Украины 25 мая 2014 года, на пятилетний срок принял присягу на верность украинскому народу на торжественном заседании Верховной Рады Украины 7 июня 2014 года и вступил на пост главы государства. Украина была, есть и будет унитарной державой. Это подчеркнул президент Украины Петр Порошенко в своей речи после принятия присяги. В стране будет единственный государственный язык – украинский. Также Петр Порошенко призвал провести досрочные выборы в парламент и объявил, что готов немедленно подписать соглашение об экономической ассоциации с Евросоюзом. В своей первоочередной задачей на посту главы государства Петр Порошенко видит урегулирование ситуации в стране. Как и обещал, он представил мирный план для Украины заявил, что вскоре посетит Донбасс. Настойчиво призываю всех, кто незаконно взял в руки оружие, сложить его. В ответ гарантирую, во-первых, освободить от криминальной ответственности тех, на чьих руках нет крови украинских воинов и мирных жителей, и тех, кто не причастен к финансированию терроризма. Во-вторых, контролированный коридор для российских наемников, которые захотят вернуться домой. В-третьих, мирный диалог. Петр Порошенко принял командование вооруженными силами страны. На Софийской площади Киева начальник генштаба, главнокомандующий украинской армии Михаил Куцин отрапортовал верховному главнокомандующему вооруженных сил Украины Петру Порошенко. Затем представил президенту командующих видов ВСУ. Порошенко обошел строй воинов почетного караула. Генсек НАТО Андерс Фог Расмусен уверен в том, что официальное вступление Петра Порошенко в должность президента Украины будет способствовать скорейшему регулированию украинского кризиса. Он отметил, что Альянс готовы в дальнейшем поддерживать реформы в стране в рамках работы комиссии НАТО Украина. Расмусен от лица всего Североатлантического альянса поздравил Петра Порошенко с инаугурацией и пожелал ему успехов на этой должности в этот определяющий момент для украинской истории. НАТО расширит сотрудничество с Украиной, однако без вступления ее в альянс. В частности, стоит ожидать помощи в укреплении украинской армии. Об этом в эксклюзивном интервью телеканалу БТБ сообщила эксперт московского отделения центра Карнеги Лилия Шевцова тот факт, что Украина не является членом НАТО, и НАТО пока не готова принять, пока, повторяю, принять Украину в члены НАТО, не означает, что невозможны другие, более, и, и, в общем, активные, эффективные формы сотрудничества между Североатлантическим блоком и э, Украиной. И такое сотрудничество велось, и, так сказать, речь идет теперь о расширении этого сотрудничества. Более того... Сейчас Обама попросил 1 миллиард долларов у Конгресса на помощь в военном сотрудничестве, на помощь в военном оснащении Восточной Европы. И я смею надеяться, что Украина также является составной частью Восточной Европы. По крайней мере, часть этого пакета, который, скорее всего, Конгресс одобрит, пойдет также на сотрудничество с Украиной и на помощь в обновлении украинской армии. Президент Украины ожидает, что Совет Федерации России отменит свое решение об использовании вооруженных сил Федерации на территории Украины. Об этом он заявил после встречи с президентом Владимиром Путиным во Франции. Они договорились начать переговоры о мирном урегулировании ситуации на востоке Украины. Также обе страны планируют закрыть границы на участках, где проникают диверсанты. Украина также ожидает, что Москва признает результаты президентских выборов. Петр Порошенко отметил, что обсуждение шло непросто, в том числе и в вопросе Крыма, однако Украина будет добиваться тех целей, которые поставила перед собой. Здравствуйте. Здравствуйте. Два летчика самолета Ан-26, сбитого над Славянском, эвакуированы и направлены в госпиталь. Об этом сообщил спикер АТО Владислав Селезнев. К сожалению, третий член экипажа погиб. Напомню, террористы сбили украинский самолет в пятницу. Пилоты сделали все возможное, чтобы отвести машину от жилых кварталов. Она упала в поле возле Светогорска. Экипаж в последний момент покинул борт. Как сообщил Владислав Селезнев, самолет доставлял гуманитарную помощь. Разведка зафиксировала два выстрела из переносного зенитно-ракетного комплекса с одного из блокпостов боевиков в Славянске. Одесса встретила детей из Луганска. Юные пассажиры поезда, ученики региональных школ-интернатов и пациенты реабилитационных центров. Ранее представители так называемой Донецкой народной республики не разрешали поезду крызалезнейцы забрать почти полтысячи луганских детей. Сирот. Дополнительный поезд выехал со второй попытки. В Одессе гостей ждут летние лагеря и пансионаты. Сначала хорошо, потом стало страшно, когда бомбили. Ховались подвала. Все они уже распределены, вы видите автобусы, которые ждут. Будут работать психологи, будут работать медицинский персонал, так как э, многие из этих детей побывали под э, пулями и видели то, что не должны видеть даже взрослые, а не то, что дети. Пробудут они у нас до конца августа. Если только, не дай бог, что-то случится, то, естественно, мы детей оставим на учебу у себя. Жители Восточной Украины надеются, что президент Петр Порошенко сможет принять эффективные меры, чтобы положить конец боевым действиям и восстановить спокойствие в регионе. Сейчас Луганск – одна из горячих точек на востоке Украины. Дестабилизирует ситуацию российские диверсанты. Он может все это остановить. И вступить в переговоры с нашими людьми, с людьми, людьми Юго-Востока. Я надеюсь, что у него все получится по крайней мере, как он обещает, что первый вопрос это будет вопросы Востока, Луганск, Донецк. И я думаю, ну, ему будет очень сложно. Я да? надеюсь, он принял правильное решение. Так что надо пожелать удачи ему и нам всем. Единая Украина, United Ukraine. В столице высадили одновременно пять патриотических клумб в поддержку единства страны. Сажала цветы наш корреспондент Екатерина Доброгорская. В самом центре столицы на Европейской площади высадили цветущую клумбу из более чем 5000 саженцев, чернобрывцев и агератумов. Композицию размером 70 квадратных метров высаживали и чиновники, и журналисты, и звезды украинского шоу-бизнеса. Мы приглашаем всех желающих сегодня поучаствовать, и депутатов обранных, и вот, присоединились сегодня звезды шоу-бизнеса. Здесь 5200 цветов высажено только на этой клумбе. Более 44 тысяч Цветок мы высадили только на вот такие патриотические эти в городе Киеве. Звезды делятся. Наша родина должна быть цветущей, чтобы все вокруг видели. Украина – счастливая европейская страна. Некоторые даже отказались надевать рукавички. Говорят, возиться в родной земле всегда приятно голыми руками. Это же наша земля. Это же наша земля. Это родная земля. И она сама по себе чистая. Просто имеет темный цвет. Я отказался от перчаток. Я не боюсь земли. Я вырос в нормальном украинском областном центре. И у моих родителей был маленький огородик. И я сажал картошку, а не цвет. Организаторы рассказывают цель акции – показать всему миру, что украинцы, независимо от языка, политических взглядов и религиозных верований, одна нация. Кроме клумбы на Европейской площади, по Киеву высадили еще четыре патриотических цветника – в Голосеевском, Соломенском, Святошинском и Печерском районах. Если каждый украинец высадит хотя бы по одному цветку, это, конечно, не уладит все политические проблемы, но обязательно сделает нашу страну еще красивее. Екатерина Доброгорская, Владимир Настарчук, БТБ. Спасибо, что вы с нами. До встречи.